Спасибо.

Добрый вечер, и с вами передача необъяснима, но факт, и с вами ее ведущий, Ежик Мартыштин Бобович, Мартыштин Бабович. И что я хочу сказать, мы находимся в селе Кукуево Кукуевской области, где по слухам находится зона обратной эволюции, попадав в которую человек превращается обратно в обезьяну. Але де ця зона — неізвісно. Дівчата, ви знаєте, я тут подумала. Дівчата, знаєте, я тут подумала. Маша, ти що, взагалі ку-ку? Ти ніколи ніч не думай, все чітко по сценарію. Тепер Надя каже йо. Так. Да. А! Ану сказала йо! Нет, я ошибилась. Опа! <laughs> Опа-па! Я папа, а случай на острове. Кто? Кто сказал случай на острове? Я забыл. Двадцать 27. Молодец, 5. Опа! Опа! А я не понял. А что это ей 5? А мне дополнительную задачу по математике дали. Я не понял. А вообще вы, вы знаете что? Вы знаете что он списывает? Я знаю что у него в кармане. Знаете? Пойдите покажу. hier ja. 5 ja. хвоя, нормально. А, надо музыку послушать. Музыку, музыку. Сессия, -се. она так знаете, она такая, знаете тили. Такая, необычная. Ты куда побежал? Побежал? Ты куда, побежал? Побежал? Ты куда побежал? побежал? Ты куда побежал? Так, стоп! Если ты будешь говорить ей, ты куда побежал? Она медленнее от этого бежать не будет. А ты? Ты-то долбал. Сам задолбал. Сам задолбал. Сам задолбал. Ты куда побежал? Ты куда побежал? Спички. Откуда на острове спички? Все люди! Люди! Такие бывают, и были только раз в жизни. уже Постучи. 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 Вот это повезло. О. Таке бывает только раз в жизни. Стоп! А как мы закончим? Знаете, так как, так как нам немного фантазии не хватило, Нам нужна небольшая помощь у нашего старого друга Ежика Мартыштенповича Мартыштенпановича. И на добрый вечер! И на этой красивой минутке я хочу вам, конечно, сказать, что это хороший будет конец, но если мы пройдем первое место, то, короче, в следующий раз будет конец такой, чтобы вы его запомните вообще. Ну что ж,